Ребят, у нас такая жара, что просто ужас, ужас. Хочу сейчас кушать бананчик. Кстати, пока я его резала, он был холодный. Я вот все чихала и чихала и чихала. Да. Ну, вчера съела что-то не то, поэтому, да, аллергическое. Чем я тут еще занимаюсь? Почистила картошку. Она уже почищена. Я ее скребочком вот помыла от всякой грязючки. Вот то, что осталось, вот эта кожура, она даже полезна, поэтому можно так кушать, все нормально. Это молодая картошка. Вот, я ее отвариваю вместе просто с солью. Все, потом добавлю чесночка и немножечко зелени. Помыла эту ненавистную посудку. Да, как вы видите, что-то мало я сегодня кушала. Хочется, конечно, похудеть, но как-то медленно это все двигается.